Виталий, вот что это происходит, что тут вообще? Это ямочный ремонт происходит по улице Байкерсоциализма методом пневмонапрыска. На данный момент ямка очищается, продувается, промывается. И вот данной машиной перемешивается битумная эмульсия с гранитной щебенкой. И перемешанная смесь поступает в ямку. Ну, я так понимаю, такая технология используется для не очень больших ям. Мы делаем все ямы данной технологии. Мы просто стараемся, чтобы данную машину использовать целесообразно, пускать ее после ямочного ремонта асфальтобетонной смесью, где уже все основные большие ямы заделаны асфальтобетоном. Вот эта вот технология ремонта ям асфальтобетонной смесью, вот ее как-то поподробнее, потому что были вопросы у наших читателей, у наших посетителей нашего сайта. Ямочный ремонт асфальтобетонной смеси выполняется в следующем порядке. Разрушенное асфальтобетонное покрытие фрезеруется фрезой. Отфрезерованную крошку после фрезеровки загружается и вывозится к нам на базу с последующим дальнейшим использованием. После этого проходит компрессор, продувает отфрезерованные ямки, выдувает мусор, грязь, остатки крошки. После этого человек идет, проливает там ямыч перед укладкой асфальтобетона. Но опять же я повторяю, что проливает тонким слоем или промазывает. Тонким слоем это сколько вот по нормативам? Ну, по нормативам уходит 0,5-0,6 литра на квадратный метр. Опять же я еще раз повторяю, что используется только битумная эмульсия и горячий битум. Никакой гудрон, там, не знаю, или праймер, все это в технологии не используется. И Ну, видимо, людям хотелось бы видеть, что прямо заливают щедрой струей. Это можно делать или нельзя? ну, это, в общем-то, нельзя делать, потому что лишнее залитый битум и битумная эмульсия не способствует, а наоборот вредит укладке асфальтобетона. То есть асфальтобетон, когда укатывается в ямках с лишним битумом или битумной эмульсией, он просто выдавливается из-под катка. Выдавливается, растекается. Ну, Да, и выдавливается, получается, волнами, трещинками волнами.